Далее. Далее. дали. пока не далее, берется все таки мяско. Закладывается все, что туда треба. Укладываете. Специи все получаются тут, куда треба. Вы разом все дело замутываете как бы там его шпагатом не крутили, там сетку не пхали, оно все равно будет не, красиво, не так, так, как вы замотаете в пленочку. Можно, конечно, пленочку взять для запекания, а можно взять пленочку коллагенового, который можно даже, даже закрутить. Получается такая красотень. Сейчас мы их закрутим. Сейчас далее покажу, что будет. Воздух получилось Получилось это сейчас. у нас из рулечки рубина колбасочка. Там все мясо все мало то, что оно порезано, на специи все, все наложено, а потом что отбито всем э, ножиком. Это вообще получилось мягеньким-мягеньким мясо. Это надо завязать. Берем шпагатик. Ножик дрова. И там делает наделаю так и затяжете. Дуже сильно, бо галогенова пленочка любить порватися в самий необхідний момент. Тоді не зікало. Так, тепер ще таку саму підтягку, тільки піддіваємо. піддеваємо. Вони поки підставки під камеру. Таку щоб я міг знімати від грудей. Ну, скоро буду. Но все равно еще не хватает. Красота среди бегущих. Первых нет, и отстающих. Давайте, думаю, руку осталось совсем трошечки. Правда, масло не очень не дуже у нас радичный. там хлопцы на весовом болоту на дворе. Потом лишние хвосты оставляем 1,5 см. Обрезаем он, наверное, потребник. Все. Так, входим, чтобы с нами ничего не случилось. Мы еще можем обувь, вязать, або засунуть в сеточку. Это не можно и спокойно, дверь противовать. сеточку, сеточку. Вот, завяжем. Сталантка есть. Замык. Так, вот а теперь все. Вот а эти кусочки бульты туда. Вот а тут все другое пальто. Так. Вот Смотрите, как красавица получилась. Ну, на паулику отправляй.